Ого! Ограничение 60. Перекресток в спину.
Ayhan aka, assalomu alaykum. Спасибо, сами как? Да, освободился. Нет, смотрите, вы имели в виду 50-литровый казан, 5 миллионов 380. 5 миллионов 380. Правильно? Да. Нет. Чтоб вы минус 100 тысяч по 5 миллионов 280 я вам посчитал. Вот. И минус 10%. Голубые 5 миллионов 80 тысяч. Да. Мы же тогда с вами считали, последний дали, чуть-чуть меньше сделали. Помните? До того раза. Кион. Ограничение. Да. 60. Это все Выделенная ровно. полоса. Еще со скидкой минус 200 тысяч. Помимо 10%. Да, нет, с этого, который 50-литровый. Это уже очень большой. Вы 120 же хотите, правильно? Да. Вот у них там такая. Там уже, да, там все ровно. Все. Давайте. Видеоконтроль. Видеоконтроль. Кордон. Ограничение скорости 60 километров в час. Алло. Салам алейкум. Подъезге. Хоп. Nima deganingiz u? Qayerdan oldingiz bu nomerni?